покажу вам вот этот моторчик. В чем плюс огромный этого мотора? В том, что он маленький и легкий. И этот мотор устанавливается на единичке, на двойке и на мини-куперы. F30 это такой экспериментальный промежуточный тест они сделали, потому что в G20 уже нет этого мотора. В G20 только двухлитровые B48. Также дополнительные плюсы этого мотора, что в совокупности с гибридом он отлично работает. Из минусов я могу сказать только большое колебание, то что трехцилиндровые моторы, они слишком шаткие и немножко чувствуется вибрация. Но они максимально устранили в BMW эту проблему, так что сильной вибрации, как там пишут, вы не ощутите.